ничего интересного не находим, но все равно интересно гулять. Ага. Вон сидите. Один снег везде. Да. Я, кажется, вижу там крест. Идем. Может быть, там что-то лежит? Что это? Давайте посмотрим. Ой, Ой, это что? Это похоже на яйца. Это же похоже на яйца динозавра. динозавра. Точно, это же, наверное, тиранозавр. Так, слушай, а у нас же есть в пакете игрушки. Давай будем их сбивать этими шарами. Давай. Погнали! Ой.